Иван явился, неждан, незван. Повернул избушку, разбудил старушку. Стоял себе задом, к ему обиднее, тем фасадом. Уноси скорее ноги! А ну, избушка, повернись к лесу передом, к Ивану задом! К лесу задом, ко мне передом! К лесу передом, к Ивану задом! К лесу задом, ко мне передом! К лесу передом, к Ивану задом! Ко мне, ко мне! Ладно, недолго твой верх будет. И на силу свою не надейся. Ты естеством, а я колдовством. Чуфы, чуфы, не сработай. Сюда, сюда, его голубчика. На жаркое после супчика. Зря ты, Иван, стараешься, ножками упираешься. Все равно я тобой пообедаю. Да я, бабулечка и гулечка, не нарочно. Не нарочно. Никто меня на лопату не саживал, на жаркое в печь не налаживал. Покажи мне, Игуся, как нужно на лопату садиться. Слазь. Держи. Держу. Эх, молодежь пошла, чему вас только учат? Ой, ничего тут хитрого нет. Скатерть и дорожка! А ну, лебёда вытяни, дай я вас к голове! Пощади, Ивановна, спеклайся! Зажарила тёрка! Как с лёгким паром, бабуся. Говори, ведьма старая, где мне Настеньку найти? Ой, найти. Как мне Настеньку спасти? Ой, спасти. Терпи, бабуся, терпи, Игуся. Вот так вот. Держись. Настенька, любовь. Ерунда. Вот тебе, голубчик. Овчинный тулупчик. Правильно. Будьте здоровы. Не простужайтесь. Что? Чуфыр. Чуфыр. Ух ты. Вот саночки шустрые, цыц самоходные, путеводные. Сами едут, сами правят, сами к Настеньке доставят. Тулупчик-то почти новенький, вернуть не забудь. Хорошую я ему свинью подложила. Стало, притомилась. Ой, радикулит замучил. Лопа! Мяу-мяу! Ох, я и спать! Не могу! Я и жрать не могу! Ох, обидел гость незваный, бабушка Ягу! Я ж его съесть хотела, да не съела сама на лопату, как дура села! Котик ты мой, котик! Тепленький животик, черненькая спинка, шелковая шерстинка. Ты мне, котик, помоги, прямо по снегу беги, Иванову невесту погуби. Потеха! Ха-ха-ха!
Ну как? Молодцы! Вознагражу я вас по-еговски. Ах ты, милка! Вот тебе киска, сметаны миска. Заслужил, черненький. Чупырь, чупырь. И ты молодец, вот тебе холодец. Заслужил, рыженький. Чупырь, чупырь. Сгинь! Исчезни! У обманщики, дармодеды! Что будем делать? А? Попробуем. Бабуся пожаловала. Кар-кар. Работу. Давай! Их и меди предостаточно, а для вас злата. Ой, потом, потом, вперед, работа. Эх, не доверяете. О, душегубчики, голубчики. Только тихо, только тихо, только тихо. Так вот, злодеи, дело ваше простое, совсем пустое. Проедут сейчас через это место, и вам вдовий сын, и его невеста. Им надо схватить, скрутить, связать, пытать. Понятно? Понятно. Все по местам. Какова работа? Иванушка! Ну так... Бабуся! Монету? Сию минуту, пожалуйста. Разорили старушку тунеядцы. Настенька! Берегись, Иванушка! О, подлая! Пощади бабушку, пощади бабушку! Не будет тебя пощады!